23 сентября у нас великий праздник СД называется, э, праздник равновесия. Очень часто много э, обостренная ситуация может переходить в некое такое равновесие, тем более вот практически все планеты будут э, в весах в это время. И Меркурий, и Луна, и Марс, и Венера. И там может запахнуть вновь миром, пары, ну, так бывает. Ну, при, при нынешнем президенте Дональдом про, Трампом то пахнет миром, то войной, то потом опять миром, то войной. Ну, слушайте, ну, человек абсолютно нерелигиозен, находясь на своем посту. Но если ты сказал, что все должно завершиться через две недели, почему эти две недели растягиваются на три или на четыре месяца? Вопрос Дональду Трампу абсолютно. Вот то, что он не хочет давать Украине оружие, даже он продает вот, европейцам, но это не та номенклатура, которая нам нужна. А, ну, слушайте, такое ощущение, что Дональд Трамп полностью перешел а, значит, в стан Российской Федерации. Он полностью им подыгрывает. Но сейчас он сказал, что он типа сделает санкции против номер два какие-то. Я, я подозреваю, это против Китая. Но опять же, ну, это в общем, балабол, дорогие друзья, балабол нам в очередной раз не повезло с президентом а, с Соединенных Штатов Америки. Причем это нам все время не везет: то с Обамой не повезло, а, то не повезло значит, с Нам Теперь это Трамп какой-то никакой. Вот такая ситуация. Выживаем, ждем. И мне все больше кажется, что мы. Помните, последний срок окончания окончание этой войны я всегда говорил, в 2029 год. Мне еще все больше и больше кажется, что мы переходим вот в этот переходной период, в эту стадию 2029 года. Потому что Дональд Трамп показал себя абсолютно несостоятельным президентом во внешней политике. Абсолютная несостоятельность. Потому что буквально еще где-то две недели назад, когда вот тем более все съехались в Нью-Йорк, встречались, практически там пахло миром. Сейчас после посещения Лили Путина Пекина пахнет только войной. Ну, самое главное что вот у нас будет еще это серединная точка между затмениями да тоже она всегда проявляется не очень позитивным образом да и поэтому у нас вот, могут быть вот, такие сложные ситуации в период 13 сентября 14 15 вот, прям середина точка на 14 падает но плюс-минус туда-сюда и поэтому Опять же, выходные дни, получается, суббота, воскресенье и понедельник, да, вот эти самые опасные точки. И там еще будет жесткая позиция Сатурна и Нептуна к Солнцу, а Солнце — это всегда столица нашей Родины. И еще там сожженный Меркурий будет. Вот. Поэтому не, не удивлюсь, если они опять ударят уже банковой, банковые да, или еще что-то. Вот. Ну, слушайте, но Искандер, который летит на кабнин, это что? Это все, это меняет всю траекторию войны. То есть нам раньше говорили, что нам нельзя бить по Москве. Вот сейчас, я думаю, все это поменяется. Поэтому самый опасный период опять выходные на этой неделе. А, просто к чему бы не приводили переговоры в коридор затмения, они ни к чему не приведут. Вот. Просто, да? Да. Либо нужно взять на себя такие обязательства и обстоятельства, что в конечном итоге это будет непосильный груз, а в конечном итоге разрушение. Да, вот. А могу сказать, значит, в данной ситуации только одно, что а, все равно коридор затмений как бы, будет заканчиваться, и у нас будет рубикон 23 сентября. Но там мы на праздник СДЭ, это а, великое равноденствие по всему миру, где восход солнца по всему ми миру будет а, одинаковым заходом солнца, да, то есть а, и везде по всему миру будет а, равное день 12 часов день и 12 часов в ночь, где бы вы ни находились, столь, на Северном полюсе, в Киеве или в Уганде какой-нибудь, да, или на Мадагаскаре, везде будет 12 часов в ночь. это праздник себе, вот там можно выйти на равновесие. Всегда вот равновесие, к чему оно может вести именно в это время. Но не я не удивлюсь, если до этого мы обстреляем Москву, дорогие друзья, потому что а, они обстреляли наш значит, правительственный квартал. Значит, все договоренности о том, что мы не стреляем по пунктам принятия решения, да, он все, он уже свернул, теперь мы имеем полное право бить чем угодно, хоть рембитами по Москве. Вот тут, мне кажется, вот такая ситуация сейчас будет завязываться. И развязка этого конфликта случится либо к концу этого года, тем более Сатурн переходит за декальный знак рыбы, он же там находится. А рыба ⁇ это нефтяное эмбарго против Российской Федерации. Запрет покупки и продажи всех... Там и газа, и нефти у Российской Федерации. Вот это сейчас над ними нависает, эта угроза. Но мы же понимаем полную несостоятельность и импотенцию Дональда Трампа. Абсолютно импотентный президент э, Соединенных Штатов Америки. Просто абсолютный импотент. Извините, дорогие друзья. Ну там вот больше, может быть, 12 сентября, особенно полоску, да, туда лететь вообще. Скажем, Старый Константинов, может быть, 13 число, да, вот такая вот ситуация. Но вообще вот это все Западная Украина, Тернополь тоже, вот 12-13 число, туда что-то может стая дронов лететь, вот что-то такое. Вот самая вот, большая опасность именно в этом направлении именно тогда. Поэтому берегите себя, хотел сказать, запасайтесь э, стальными железными нервами видите, разбывается мой прогноз, в отличие от всех тихо помешанных ведьм, я вам четко указываю дату. И вот сейчас БСЕ говорит о том, что прямо вот в сентябре все, Запорожская АЭС в любой момент может взорваться. Вот именно mm -hmm. вот, все эти видели новости там, а, и а, туда уже комиссия приехала, и страх и ужас, что может твориться действительно честно, Запорожская АЭС. А, и у нас есть все возможности, что а, какие-то вот случайности, особенно вблизи солнечного затмения 21 сентября, плюс-минус 2-3 дня могут там происходить вплоть до утечки радиации. Поэтому будьте внимательны, дорогие заборожчане. Вот прям таких налетов атак на ваш город я не вижу, да? Но там вот действительно арахисты могут пойти в контратаку прям под брюще Запорожье будьте внимательны, и действительно вот какие-то могут обостряться на фронте ситуация. Поэтому для Запорожья, да, самый опасный период, особенно 20 число сентября. Особенно связанные с Запорожской АЭС. Угу. Значит, 7 сентября, да, дорогие друзья. И именно вот это все случилось в эту дату. Uh -huh. Прям тютелька в тютельку. Вот. И посмотрите, какое было кровавое полное лунное затмение. Просто ужасающе. Оно нависало прямо на закате вечером, если кто видел, смотрел, да, вот это кровавое месиво. Ну и это, конечно, начинается абсолютно новая война, повышение ставок. Россия хочет ликвидации Украины. Ульвий а не стесняется об этом, говорит из гроба, из потустороннего света даже президент Чечни, да, я, я вообще считаю, что он уже умер, просто как-то оттягивают его дату, там всякие вот эти показывают, что вот я еще жив там. Короче, они хотят вместе значит, с некоторыми высокопоставленными фигурами в Соединенных Штатах Америки в том числе, чтобы добиться капитуляции Украины, чтобы Дональд Трамп имел прекрасные взаимоотношения с Россией, значит, строил все свои вот эти финансовые дела всякого рода на Северном Ледовитом океане, все вот это, вот такая вот ситуация продолжается. Но нам главное выстоять вот сейчас, мы приходим к точке невозврата, да, либо, и мы тоже можем кое-что сделать вот в ближайшие месяцы, сентябрь, октябрь месяц. Понимаете, дорогие друзья, после того, как прилетел Искандер по Кадмину, все, теперь мы можем спокойно стрелять по Кремлю. И я абсолютно уверен, что скоро все, что у нас есть, те прекраснейшие, замечательные ракеты «Фламинго», которые на самом деле это все-таки немецкие переобразованные таурасами и мы этими «Таурасами», они же «Фламинго», зафигачим все, что есть в Москве и Московской области. Ставки повышаются. Но чтобы таких катастрофических, прям чтобы вообще там, как раньше уничтожались люди, там, я такого не вижу. Еще 15-16 сентября тоже нужно быть осторожным. Mm -hmm. а вообще... Но будет такая нормальная ситуация. Для Харькова ну, нельзя так иронизировать, но и уничтожения домов не будет. Да. Был самый прогноз по Чернигову, я да. всегда говорю, что там более-менее нормальная ситуация. Но на этой неделе вот произошло... Видите, опять сбылось. Поэтому, дорогие друзья, ссылочка под описанием этого видео. Заказывайте натальные карты и годовые соляры. Я вам подберу хорошее место для включения королевского градуса. На ближайший год будет расписано ваш годовой соляр, поэтому обращайтесь ко мне всегда к вашим услугам. Ну, смотрю, вот прям Чернигов на этой неделе более-менее нормально. Понимаете, Венера, символ мира, благодать, вот падает, что вот и в хорошем аспекте Козерог, под которым Чернигов, находится более-менее нормальная ситуация. По суммам, по самим суммам не будут наноситься какие-то нещадные удары, а вот по городам Сумской области там могут быть действительно потери, там могут убивать людей, жесткая ситуация, может быть, да, особенно Шосс как она тут, может быть, вот тут вот такая, вот такая вот ситуация недалеко от самих Сум могут быть действительно очень ужасающие ситуации. Ну прям могут уничтожать какие-то дома там пятиэтажки там или еще что-то, подъезды вот такое. Не, ну это второй раз, вы помните, что там пострадали, убиты были люди рядом с банковыми, помните, по они? Да, Не я попали. помню. Да, это где-то полгода назад или год, у меня стирается все в памяти, так быстро происходят события, но это как бы уже второй раз. Просто да. тогда либо наши там что-то отбили прямо от президентского, там где президент находится, либо они промахнулись. Короче, это уже второй такой инцидент. Я знаю, точно еще был третий, где они били четко по верховной ради, ради, но наши все отбили. Тогда. По Кабмину первый раз, да. И вот это действительно она... Очень хорошо, что она не взорвалась, Это ракета, там, по-моему, начиненная 500 килограммов тротилом. Вот она просто из-за топлива вот это все разгорелось. Иначе бы, мне кажется, кадмина не было вообще. То есть не было бы вообще бы всего этого здания. Если бы туда, если бы она реально взорвалась. Давай. Да, вот очень опасные именно Днепропетровская область, может, не сам Днепр, но вот Каменская, да, и особенно могут опять бить по Кривому Рогу. Вот, дорогие mm -hmm. друзья, это опасный период для Кривого Рога, mm -hmm. а тем более, что вот сейчас там Луна у нас в зодиакальном знаке Овна, там Сатурн, большое несчастье. Действительно, прям вот 10, 11, 12 сентября, вот наиболее неблагоприятные числа. Поэтому будьте внимательны именно в этот период, особенно переворожчане. Ну, как ни странно, больше всего может пострадать Одесса, Одесский регион, порты Одессы, там Черноморск, Южный, там, это может быть Балта, это может Измаил, туда все, вот, навало, может лететь именно сейчас в большей степени на Одесскую область. Поэтому, дорогие одесситы, практически целую неделю вам придется отбиваться. Да? Вот это навала всего, вот действительно может лететь и стая дронов именно на проявление Одессы. Особенно неблагоприятно 11, 12, 13 сентября, 14, да. Вот все это время, будьте внимательны. Ну, у нас еще будет затмение 21 числа, и вот аура затмения опять, видите, падает. Будете смеяться опять суббота, воскресенье, понедельник. Ну вот такая вот ситуация, ну такие друзья, ну, вот, ну так падают звезды, ну что, что делать, что поделать вообще, опять будет с, суббота, воскресенье, понедельник.